Ну так попроще говорить, я же пенсионер. Давайте петь этот День Победы. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потушим, дай уголек. Были ветры, отгоревшие в пыли, этот день все мы слова прибежали, знали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Все хорошо. Нас мало, но мы молодцы. Светится в тесной печурке огонь. На полене смола, как слеза, и поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза. А тебе мне шептали цветы в белоснежных полях над Москвой. Я хочу, чтоб услышала ты, как тоскует мой голос живой. Вот так вот, мальчики, вам черемуха была в 45-м. Ни гвоздики, ни розы, черемуха была. Ада с опущенных плеч, ты говорила, что не забудешь нежных и ласковых встреч ночной порой. И все. По чуть-чуть, все песни по чуть-чуть. Спасибо. Спасибо вам. Что? Как поджечь? Может, у вас зажигалка есть? Нет у вас зажигалки. У кого есть зажигалка? Нету. А если так, я подожду? Ну, попробуй. Рая, так вот там же горят. Нет? Вон там свечи, вон можно взять, вон сбоку и зажечь. Отлично. Открой вот это. Подожди, я тебе дам, я хочу фотографировать.
Подожди, Селеска. Только эту убери, пожалуйста, и положи. Казахстан. Я вот решила, что в этом году черемуху. 45-й год. Был черемуха Мама. Нет, туда не пойдем.
Солнышко, попробуй как-нибудь зацепить так, чтобы они развивались, шарики. Что 9 мая, что День Победы. Не знаю, как-нибудь прицепить их, может, камнем каким-нибудь или свечку поставь. Может, вот свечечку возьми, поставь, придави ее. И? Все, не вылетит, не улетит? Вот эту, может, побольше она, куда вот поставь на уголочек. Так, чтобы стояла. Во-во-во-во. О, прекрасно. Спасибо. Еще здоровья имели, но нет у нас спасибо. Так много мужчин, спасибо. А вы еще с медалью. Да ладно. Нет, спасибо, надо нет. Поздравить. Всех благ. Спасибо. Здоровья. Спасибо. Будьте здоровы все. Спасибо. Спасибо всех. С праздником. С праздником. Спасибо. С праздником. Спасибо. Спасибо. Ну, я им добавлю всем подтверждение на 17. Праздником. Спасибо, взаимно. Очень, как видит летовочка.